Посмотрите, как у нас во дворе гарно. Это ж кто-то такое понаставлял, понаделывал, да? О, медведь с бочкой. меда. А там, посмотри, что у него на голове. Пчелка. А где пчелка? А, пчелка висит так. А я не бачу. Мелко... И цветочки. Он коник едет из возиком. Ага шляпі, бачиш, яка шляпа. А то сова, да, мабуть? Напоминает? Ой, скворечник. скворечник попугай, <laughs> И попуга сидит. Ой, сонечко вышло. Ой, чуть не... Виточка в середине, иначе бабочка. Ой, такие цикавые. А Очи в его, нос який, ой боже, вот это придумали, вже. красота какая! Ж... Оце хто у всех кто то занимается таким, молодцы. Ту была справа, это теперь зливо. Он кот в сапогах стоит. А та там жучок храняя, там билочки, наверное. А он отвеся яка птичка, это что? Синичка. Синичка, сидит. синичка, красива. Он млин, млин, млин. А кто там под зонтом? А это из мультика. Да, из мультика. Ну, мы не в курсе. А там лалеки он, Озеро, Лалеки там и жабка. Я Ваку. подойду поближе. Аккуратненько. А, да, озерце. Квакша. Лелеки. Пачешь?

изнес два яйца большие. Ели пали. А ну видно? Видно. Нет, трохи не видно. Вот гнездо. Ой, там два яйца. Два яйца. Представляете, какой тут живет сказочник. Все и кто там. же это все вырубляет? Ну, это давно вже зроблено, да? Давно, да, я бачила, что тут. Просто мы тут рез, редко ходим. Ой, как красиво. И зробили, это, обновили. Так, да, камни положили. Ну, когда красиво было тюльпаны, да? да? Вот, вот, Цвели. Ага. Зараз немає уже. Отсвели. Скворец, а там медведь сидит. сидит. И это все в одном дворе. Глэчек висит. Да, поздно заметила. Тюльпаны отцвели, нарциссы, но уже у нас розы зацвели. Наш зоопарк. Пришли проведать. А тут черепахи сидят. Он какая большая черепашка. А то чайка? Чайка. Да. чайка. Ну, две Два селы. Два селы снята. Да. Ты вот сюда собаку, и она побежала. И собака ищ. всех распугала. Вот Здесь. бачите, какая здоровенная. О, девочка какая сидит. Дальше поменьше. Головкой туда-сюда. А. А, а утки мимо-мимо. Не трогают их. Греются. А вчера, 19. вчера было жарко, да? Угу. Хотя вчера дождь был. Мы с утра да. были хорошо. А, с утра было хорошо, да. Ну вот видите, как мы развлекаемся. Не надо далеко ходить. Дерево упало. Ну, дети, дети. Пока они в школе, так черепахи еще сидят. Дети придут, они все попрыгают в озеро.